Всем привет! Вы на канале Артемка ТВ. И сегодня у нас новая рубрика «Жизнь в деревне». Эта рубрика будет проходить, когда я буду ездить к моей бабушке. Вот моя бабушка. Ты что, меня хочешь высадить, что ли, когда ты с ума сошел? Да. Бабуля моя станет знаменита. Ее увидят 34 человека. Знаменитыми становятся, когда делают хорошие дела. Вот тогда знаменитые. Бабуля у нас иногда весельчак, но она обычно очень мудрая. Ребят, и сейчас я выйду на улицу и буду показывать моих животных. Ну, не моих, конечно, а бабушкиных. Ну, там один питомец, мой, Васенька ее зовут. Ну, Василиса прекрасная. Я прихожу на улицу и буду показывать их. Ребят, я вышла на улицу, и первым делом, самое главное в деревне, это наша собака, Умка. Вон он что-то там делает. Но я сейчас переверну камеру, и вы сами все увидите. Наша собачка. Его зовут Умка, да, он так прыгает. Вот какой бабуля его вчера постригла, да. Он думает, мы его косточку дадим. Нет, прости, Умка, у меня нет косточки. Вот, Умочка. У него такой белый окрас, и там еще коричневый. Ну, вы могли видеть. Следующий питомец я покажу. Это кошка. Вон котенок у нас, который боится людей. Я тебя не обижу. Вот моя Васечка. У нее 3 ребенка. Вась, поздоровайся. Осенька моя. Она похудела у нас. Ставьте лайк за Ваську, потому что она похудела. Она была толстенькой, да. Вот. Ее детей я покажу попозже. После как покажу нашу вторую кошку. Васька такого окраса у нас серого. Но она немного сидит, вот у нее и белая. Она такого у нас окраса. У нее такая история, что когда мы ее брали, у хозяев, они сказали, что это мальчик. Потом приехал у деда знакомый, и он сказал, что это девочка. И вот она теперь у нас веселисечка, прекрасная. А вот ее котенок. Но про него немного позже. Заходим в сарай и видим Ночку. Ночка привезла моя тетя. Ночка! Кс-кс-кс. Ноч, привет. У нее тоже есть, котенок. Ночка такого окраса, непонятного, черный и желтый. Пойдемте поближе. Что она делает? Ночка, привет. У нее одни усы белые, а другие черные. Представляете, ребят? Она необычная. А вот тут кролики. Но кролики — это другая история. Про кроликов вам может рассказать дед. А вот дочка нашей Ночки. Ее зовут Багира. Она была маленькая, она была такой красивой. Была прям как они. Про нее я расскажу попозже. Вот она. Если она убегать не будет. Смотрите, какая она. Она Багира. Вот. Один котенок Васьки, я его нашел. Все такие же, но я не знаю, кто это, потом посмотрю. Придумайте, пожалуйста, имя. Сейчас я посмотрю, кто это. И потом, придумайте имя в комментариях. Какое ей имя для девочки или мальчика? Я вам сейчас скажу. Васька. Ребят, вот эта девочка. Пожалуйста, пишите в комментариях, как ее назвать. Ребят, я не буду показывать всех Васькиных. Просто одну покажу, они все такие же, только пол отличается. А Багира туда залезла. Она боится людей почему-то.
Ну, Багира прям черная, как ночка. Но прям черная. Она вообще черная кошка. Но есть немного желтая. Но она просто черная. Может, она выйдет, я вам сфоткаю ее, ребят. Ребят, вот они играют. А вот еще одна. Девочки это все. Придумайте им имена. Напишите первое имя, второе имя, третье имя. Ладно? Они играли сейчас. Он играет сейчас. А вот это вот. А это боится. Можете ее бояка назвать. Они все девочки. А вот тоже моя девочка, да? Самое главное у них. Всем спасибо за просмотр. И мы с Васькой с вами прощаемся. Васька, скажи пока всем моим зрителям. Она говорит вам пока. Она мурлычет. Ну, всем пока-пока! Loves you.